Сегодня у нас в гостях депутат Краматорской міської рады, а также активист мясового Евромайдану Володимир Ржавский. Первый вопрос, наверное, самый такой, который интересует людей вне Краматорска, есть ли там свой Евромайдан? В есть свой Евромайдан, который начал стоять еще с начала декабря, с 1 декабря и простоял все это время. Весь декабрь месяц он стоял до середины января каждый день. После мы там приняли решение, и он уже стоял раз в неделю, поскольку ну, тяжело было. Были, были погодные условия с этим связаны, и стояли два раза в неделю по субботу и воскресенье. А скажите, вас кто-то услышал? Ну вот был какой-то диалог с местной властью? Я не могу сказать, что был диалог с местной властью, услышать она нас не услышала, но могу сказать точно, что они нам не мешали. Работники милиции помогали все-таки, те провокации, которые были, они на них реагировали когда срывали флаги, ломали их. То есть какая-то реакция была. Никто так и не был задержан, никто так никого и не нашли, но реакция была. А скажите, пожалуйста, вот как вообще местные жители воспринимают последние события в Украине и, например, вот в области? У нас же тоже есть в Донецке несколько своих Евромайданов? Ну, местные жители воспринимают очень настороженно, поскольку очень многие в нашей области, да, в нашем городе э, были завязаны в, ряде схем, в том числе коррупционных, которые шли напрямую э, на Киев вышестоящим чиновникам. Известно, что э, генпрокурор с родом с Краматорска, Богатырева, тот же бывший министр э, жилищно-коммунального хозяйства Близнюк, вот они посоздавали за свое время управления, они посоздавали ряд схем, в которых участвовали. Конечно, очень многие смотрят настороженно. Для Востока я смотрю, вот, не сильно понятно, что будет, что будет, как происходить, поскольку еще власть на сегодняшний момент не выступила с тем, чтобы с какими-то разъяснениями, как это будет, как, как они видят дальше страну, какой они ее видят. И это беспокоит людей. То есть на сегодняшний момент власть должна была четко выйти и сказать, что они будут делать, как. Сказать, что никаких передвижений нету, панических там у нас все ждут, бандерасы приедут или там какие-то молодчики, которых поорганизовывал кто-то. То есть милиция не выполняет на сегодняшний момент своих функций, они не могут нести общественный порядок, э, то ли не хотят. Я думаю, скорее всего не хотят, поскольку руководство э, начальников -дела, там начальники СБУ, они ждут смены своей, поэтому они не сильно хотят э, что-то сейчас делать немного вот о грустно. Вчера было прощание с активистом, который умер, который погиб в Киеве во время столкновений. Скажите, какой-то отзыв, не знаю, в сердцах местных жителей вот эти события нашли? Вообще, как в городе отреагировали на такие новости? Ну, не так уж много было явных тех, кто поддерживал Евромайдан. И было человек 100 в городе Краматорск, которые активно участвовали в этом порядка 30 человек как бы, я видел вчера на похоронах э, смогли поехать надо понимать что это не сам Краматорск это Дмитровка это порядка 40 километров от Краматорска ну вот, человек 30 я видел на похоронах активистов Краматорского непосредственно я слышала о том что из Донецка активисты собрали какую-то сумму для семьи погибшего какие-то вот такие вот инициативы направленные на, поддер на поддержку близких были у вас? есть и оставили контакты все-таки мы не очень было удобно такой трагический момент с людьми общаться мы оставили непосредственно контакты в Краматорске у нас так получилось что два погибших один в Киеве похоронен парень Сергей работал там до ну, последнее время в Киеве его там и похоронили а Иванова похоронили вчера. Э сестре оставил номер телефона, мобильный. конечно, мы будем однозначно помогать. Насколько мне известно, что, что собрали в Донецке, было передано сестре. Э она сама в Донецке проживает. Поэтому вот они как-то сами передали. Что касается нас, э так как мы чуть ближе к э Дмитровке, где проживает мать, будем помогать. То есть, я думаю, через несколько дней мы встретимся, спросим, что нужно, чем помочь. Поэтому помощь мы будем оказывать однозначно. Вот у меня вопрос по поводу опять же последних событий в стране, вот буквально пару дневной давности, если так можно сказать, да, вот все резко вдруг поменялось, как? местные власти в краматорске относятся вот сейчас например губернатор признал что вот легитимным органом есть верховная рада Там, да еще многие политики наши вот в донецке например выступили с осуждением действий виктора януковича вот были ли какие-то кардинально новые ну изменились ли кардинально взгляды у в краматорске например в горсовете или в других органах власти? очень изменились я могу сказать власти повернулась в сторону э, людей. Сегодня была сессия городского совета, на которой впервые за восемь э, лет мэрства мэр отчитывался о своей работе. Э, впервые людям, пришедшим на сессию, их пустили туда без всяких согласований, там, предварительных уведомлений. Их пустили. Более того, три человека сегодня выступали на сессии там, в рамках разное, что чего вообще раньше не было. Это были такие исключительные случаи только для своих. То есть власть разворачивается. Вчера фракция партии регионов сделала заявление о том, что они осуждают действия против людей. Раньше они все боялись, все как-то вот сейчас они развернулись. Я не думаю, что сильно у них это поменялось в головах что-то, но я считаю, что ну, поменялось вот отношение к людям. В каком плане? Раньше было просто пренебрежительно. Отношение было явно пренебрежительным и неуважительным к простым гражданам. То есть сейчас они понимают из чувства, наверное, самосохранения и выживания, да, вот что нужно прислушиваться к людям, нужно их слушать, помогать им и делать то, что они просят. И еще вот у меня такой вопрос: в Донецке активисты Евромайдана они уже составляют некий план действий, вот, ввиду того, что власть сейчас более лояльна, например, гражданскому обществу, да, и составляют некие скажем так, базовые, ну как, некую базу для следующих действий, следующих реформ вот в Донецке, конкретно вот здесь. Есть ли какая-то такая, такие уже наработки у Краматорска и вообще какой у вас план действий на ближайшее время? Есть буквально вчера было общение с городским руководством. Мы выставили первые ну, требования, просьбы как угодно можно назвать это с тем, чтобы у нас возродили работу общественного совета, вроде Краматорский, чтобы представители общественных организаций, политических партий, которые не имеют представительства в городском совете, не где-то ходили там по задворкам, да, а приходили в свое здание, которое принадлежит громаде, в исполком, и там работали, и в том числе обсуждая документы, которые обсуждаются на сессии. И высказывая свое мнение, одобряют, они не одобряют, что это есть возможность, что их будут слышать. И следующее, что мы попросили, это то, чтобы было внесено изменение в регламент городского совета и было принято, что все решения будут проходить с поименным голосованием. Чтобы громада города Краматорска знала непосредственно, не по слухам, не по каким-то высказывания самих депутатов, а могли в любой момент зайти на сайт городского совета и посмотреть, как их избранник голосовал по тому или иному вопросу. Потому что, когда подойдет следующая местная кампания, мы уже привыкли к тому, что откровенно представители политических партий и кандидаты идут и обманывают, и не стесняясь, и цинично обманывают людей то этот механизм, в какой-то степени механизм даст возможность людям определяться, что же на самом деле, что, что есть правда. Из того, что они говорят, и какие действительно убеждения они придерживаются. И скажите, вот как лично вы считаете, та ситуация, которая сейчас сложилась, ну, в плане, опять же, новых возможностей, да, она действительно перспективна или это просто так кажется? Очень много будет зависеть от того, что в Киеве. И на сегодняшний момент я придерживаюсь того, что Майдану нельзя расходиться. Более того, что э, правый сектор должен на сегодняшний момент взять для себя такую ведущую роль? чтобы не закружилась нынешняя позиция голова от новых полномочий, новых должностей. И они не забывали, кто их туда привел, к этой власти, и максимально работали на людей. Однозначно не должны появиться во власти люди, причастные в прошлом к партии региона, причастные к этой власти, причастные к коррупционным схемам. Я согласен с тем, что высказывались мнение, что не должно там быть миллиардеров, миллионеров в парламенте, не в парламенте, вернее, а в власти, в исполнительной власти, поскольку человек, который больше занят бизнесом, он придет туда приумножать свои капиталы, а не заботиться о людях. А на сегодняшний момент это для Украины есть шанс, шанс изменить очень много кардинально. То есть этот шанс был упущен в 2004 году, за и виной этом есть президент Ющенко, то на сегодняшний момент мы не должны упустить этот шанс действительно изменить у вас кардинально. Еще что хотел, чтобы я думаю политики, которые вверху посмотрят да, на интервью, они не должны делать радикальных вещей, которые вызовут негатив на той или иной части Украины. То есть нас так много часто разделяли, да, что вот все кадровые назначения, все действия должны быть спланированные, обдуманные. Все они должны действовать на объединение страны. Не может быть э, э, назначена Фарион э, министром образования, который вызовет негатив на Востоке. Да? Вот эти все вещи э, они будут только разделять, только накапливать какой-то негатив. То есть, есть прекрасный профессионал, та же Лилия Гриневич. Да? Против нее никто не будет возражать, ни на Востоке, ни на Западе. Есть Ольга Богомолец, да? министр здравоохранения, лучшего министра, я думаю, на сегодняшний момент трудно подыскать. Есть Люди, которые действительно и своим именем, и своей работой показали то, что они заслуживают вот на эти места и они действительно будут там максимально полезны украинскому обществу. Поэтому из такой кадровой политики, я думаю, должны исходить лица, которые принимают эти решения на сегодняшний момент. Раз мы заговорили о Киеве, уже последний вопрос. Я знаю, вы были в Киеве на Майдане в столичном. Как все-таки в Киеве относились люди к активистам Евромайдана, которые приехали с Востока, приехали с Донеччины? Я могу сказать лучше, чем к активистам, наверное, которые приехали из Западной Украины. И это действительно это по-доброму. Они относились ко всем хорошо. Но просто количество приезжающих приезжающих на на Майдан с Донецкой области, с Луганской, с Востока, оно кардинально отличается от западных областей. Поэтому тут каждый боец Донецкой области был на вес золота, да? и отношение к нему. Очень многие удивлялись, очень приятно все очень воспринимали это, поддерживали, очень часто расспрашивали, как там у вас. Поэтому хорошо принимали, и я очень благодарен и киевлянам, и представителям западных областей, с которыми мы подружились там на Майдане. Поэтому вот действительно за сколько времени э, нация так сплотилась, я думаю за вот тот период надо было, чтобы вот в Востоку разочароваться Януковича, а в Западной Украине в Ющенко. чтобы мы, наверное, пожали друг другу руки услышали друг друга, и вот сделали вот этот вот эту революцию вместе.